Сравнить студенческие визы для разных стран можно по множеству параметров. Начнем со стоимости. Самая дорогая студенческая виза – это британская виза. Помимо самого консульского сбора, который стоит порядка $500, также заявитель обязан оплатить дополнительный взнос за медицинское обслуживание, так называемый иммиграционный медицинский сбор или IHS, как часть иммиграционного заявления. А сумма за год достигает 700 фунтов. Причем стоимость этого взноса будет зависеть от количества лет обучения. Едете на год, платите за год. Едете на 4 года, платите сразу за 4. И нет, друзья, отказаться от сбора нельзя. И в случае, если вы передумали учиться в вузе или школе, сделать возврат сбора тоже нельзя. Денежки идут в Великобританию. Плюс к этому нужно пройти тест на отсутствие туберкулеза в аккредитованной клинике. Внимание, в аккредитованной. Стоимость которого примерно $200. На втором месте американская длительная учебная виза. Вы заплатите $160 консульский сбор и $350 так называемый студенческий сбор, он же сервис. Канада. Канада снимет с вас $235 канадских долларов и могут еще потребоваться медицинские сборы. Около 22 тысяч рублей. Медицинские сборы выборочны и не для всех. Далее по стоимости испанская виза. Нужно платить консульский сбор 75 евро. Сбор за легализацию документов примерно 3000 рублей за каждые 30 строк в документе. И если у вас 31 строчка, то вы будете платить еще 3000 рублей. Самая бюджетная по сборам, как ни странно, Швейцария. Для студентов до уровня postgraduate консульские сборы составляют 0 рублей. Но необходимо учитывать, что во все страны вам необходимо к консульским сборам прибавлять переводы документов, нотариальные заверения, которые придется сделать, чтобы сдать свой пакет документов на рассмотрение. Сроки рассмотрения. Самые долгие — это европейские страны и Канада. Решение по ним можно ждать до 2 месяцев, особенно для взрослых студентов вузов. Школьников рассматривают быстрее. Среднее время ожидания в Великобритании 15 рабочих дней. Можно за дополнительную плату ускорить рассмотрение. Стоимость 220 фунтов такого ускоренного рассмотрения. Самое быстрое ожидание решения – США. Вам скажут решение прямо на собеседовании. Следующий параметр нашего сравнения – ожидание записи на подачу. Не путайте со сроками рассмотрения. Ожидание записи – это то, что происходит до самой подачи документов и, соответственно, до сроков рассмотрения этих самых документов. Это очевидно, но многие путают. Ожидание записи на подачу Европа более месяца, особенно в летний период. Канада. Подача онлайн, но могут запросить прохождение биометрии и медицинской комиссии, если подаете заявку на визу в Канаду впервые. Для этого нужно будет записаться. Вне сезон ожидание не составит больше 2 недель. Летом ожидание прохождения медицины может затянуться на месяц. Великобритания. Ожидание неделя. Хотя можно прийти в любой выбранный день за дополнительную плату. Стоимость услуги 5000 рублей оплачивается в визовом центре перед подачей. США. В настоящее время сроки очень растянуты, так как посольства в РФ не принимают заявителей на студенческие визы. Приходится искать варианты в других странах. Самая простая по записи на подачу страна – Швейцария. Всегда располагает доступными датами, иногда принимаются решения даже до прихода заявителя на подачу. Следующий критерий – личное присутствие на подаче. Подача на канадскую визу – одна из немногих проходит онлайн. Но, как уже было сказано ранее, если заявитель подает на визу в Канаду впервые, то требуется личное присутствие в визовом центре для прохождения биометрии. Швейцария может принять решение до вашей подачи, если учебное заведение отправило запрос в кантон. Если нет, придется явиться лично со всеми документами. В большинстве европейских стран обязательное присутствие на подачу лично. Подпись всех документов в присутствии консула и процедура биометрии. Великобритания. Всегда личная подача. Хотя все документы, кроме паспорта, нужно заранее загрузить в отсканированном виде на портал визового центра. США. В нынешних реалиях подача на визу в других странах – это всегда только личное присутствие, в том числе и для детей до 14 лет. Срок действия виз. Европейские страны выдают визу D на срок до 3 месяцев. Далее студент уже в стране обучения получает карту ВНЖ на 1 год. При продолжении обучения более 1 года ВНЖ продлевается на месте по истечению срока его действия. США. Виза на год. Находиться в стране можно столько, сколько действителен ваш I-20. Но если выехали из страны после окончания срока действия визы, чтобы вернуться, нужно получить новую. Великобритания. Виза на 3 месяца для въезда. На месте получаете ВНЖ на весь срок, заявленный в приглашении.
Канада. Виза и Study Permit выдается на срок, заявленный в приглашении. Связь и коммуникация с посольством. В Великобритании мы наблюдаем полное ее отсутствие. Возможно связаться только с информационной линией, но эта услуга платная и оплачивается отдельно от всех вышеперечисленных сборов. Канада не особо любит отвечать на сообщения по электронной почте, но имеет веб-форму для вопросов. Отвечает достаточно полно и понятно. Европа. Наиболее открыты к переписке по электронной почте, но не очень любят подробно отвечать. В основном краткий ответ на вопрос без подробностей. Посольство США. Смотря в какой стране находится консульство США, куда вы планируете писать. Сейчас в основном все ответы шаблонные, и ждать ответ приходится около недели. Конечно, если рассматривать по отдельности каждую страну, то нюансов подачи на студенческую визу множество. Если у вас есть вопросы касаемо виз, приходите к нам на сайт www.smaps.ru. Там можете задать любые вопросы касаемо виз в онлайн-чате или позвонить нам по телефону. Хочу обратить ваше внимание, что данное видео не является инструкцией к подаче на визу, тем более изменения происходят практически каждый сезон, особенно в современных условиях.